Вообще, я бы турист. Алло! Смотри. На, Ехал Урал, загорелись все. Обломали мы ротацию, мы спалили врага. Бабулька проходила мимо нас постоянно. Только уходит, и они начинают работать. У нее подорвали тогда полы, георгиевские ленточки, пулемет. У нее нашли там. Фосфор, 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 сколько у вас вообще поранений на линии было? Ну, 11, 11 ранений где-то. Любовь мы их убьем и выгоним. Меня зовут Полинчук Сергей, позывным у меня Поляна, мне 42 года. До войны я работал помощник машиниста эскаватора в карьере. Вообще я турист, это фагут, птур, получается, ну, вроде Просто мне настолько нравится моя профессия, она у меня такая ювелирная, турист. Но мне нравится, когда, блин, враг хочет нас света, а мы его жжем и палим. А вот! Смотри. На, Получается, это на гранитном. Ехал Урал, получается, и мы вдвоем, Такалбери, это мой друг, я попал, получается, в легковую машину. Ну, они две, получается, ехали. Попал Птуром в, в, в Урал, там, где ротация была. Представьте, вот это, что ротация должна была быть. Загорелись все. Короче, там, я не знаю, сколько там было людей в этом Урале. Но факт в том, что нас так лупили после того Урала, это капец. Но это было результатно, потому что мы обломали мы ротацию, полили врага, отработали добро. У меня никто не служил, не воевал, получается, в отделении пули летают, фосфором кроют. Фосфор, Фосфор, Я так горжусь этими хлопцами, не служили, не воевали, но они, как началось там масштабно, они научились быстро, они все хватали на голову. они вообще не жалели ничего. Ни силы, ни этот. Никто не сказал там, ой, тяжело, там, знаете, там, я устал. Они вообще молодцы. Пять с половиной километров идти на позицию идем, тянем, обстреливают, но все равно идем, тянем. Ну, у нас был еще хлопец, он, короче, стрелять он не хотел, он боговерующий сам. Но ну, он говорит, я буду заряжать, пацаны, вообще без, без этого. Только давайте, я говорю, буду заряжать. Но ну, он так научился заряжать, что машинка даже не взлетала. Настолько быстро. Сейчас взлетаем, взлетаем, взлетаем. взлетаем! Пристегнули ремни. Наиваще было это Купинский Бахмут. В Бахмуте я был еще в 17-м году. Там хороший, прекрасный город был. Но когда я приехал туда в 23-м, я его не узнал. Заезжаем в Бахмут. Заезжаем в Бахмут, да. Все, Анатолич, Поляна. Сон. Стасик, вот бирки такие, ого. Все разбомблено. Они хитрые, они сейчас их нельзя недооценить. Была такая ситуация, мы воевали тогда на Чернолыке, это Мариупольское направление. У нас речка только кальмус, и мы через речку эту стреляли с ними. И к нам бабулька проходила мимо нас постоянно, нашего, нашей типа СПшки, а у нас было на, на кладбище. И она, получается, стала и расчесывается. Она раз, два, три, сколько у нас трое, точно. И мы так пресекли это, короче, представьте. И она, короче, рассказывала, там по походу с той стороны в бинокль смотрели. И она расчесывается, только уходит и они начинают работать. Сказали мы своим этим, у нее подорвали тогда полы, георгиевские ленточки, пулемет у нее нашли, там, ну, короче, под полом. Она говорит, мне все равно, говорит, вы моего сына убили, а говорит, там внук мой воюет на той стороне, Чермалыка, а вам все равно будет. Смотрите, что русский вам мир отдал. Развалено, всю развалено. И вообще, в основном, слава Украине. Сейчас намного тяжелее. Развалили все, разбили все. Нет, нет ну, где запрятаться, нет где взять оборону, чтобы держать. но у них все, все такое, как у нас, только у них его больше. Как говорится, так все у них заканчивается, да, вот там поэтому. Но ничего у них не заканчивается. У них, как они стреляли, мы один патрон, а они сто патронов по нам, понимаете? Сейчас, видите, госпиталя забиты, чуть-чуть паника есть у людей, по-любому, у военных. Подустали. Сергей, сколько у вас вообще поранений на Вене было? Ну, 11, 11 ранений где-то. У меня сын и живет в Швейцарии в данный момент, пока война. Футболист. И горжусь, так не хватает его. Ну, я ему сказал, что пару финтов я ему покажу по-любому. Но ну, он всегда смеется, он говорит, пап, у уже пусто, какие там финты. То как-то так. Ну, я верю, я знаю, по-любому я верю, что он вернется. Брат меньший, у меня тоже воюет в Азове, в Азове, батальон Азов, да, ему 26 лет. Мама в шоке, сами понимаете, мама в шоке, два сына ушло, она сама бедненькая, Ну, ничего, она поддерживает. Она была уехала за границу, вернулась, говорит, нет, только домой, у меня два сына, не дай бог, отпуск приедет, или там на ротацию, или это я не увижу, нет, нет, нет. И она вернулась домой, дома нас ждет пирожками и с варениками. Я просто боюсь, чтобы маму не расстроить. И, понятное дело, и мама не плакала, и не это, что, ну, не дай Бог, сына там убили. Знаете, ну представьте, я маму не должен расстраивать, я должен убивать, воевать и должен остаться жив. И с пацанами. В телефон включаю видео, да, там фотографии друзей своих. Там видео, у меня все фух. Адреналин, голос услышать. И, ну, для меня это важно. И оно меня дает дух. И, и, и рвение, да, будем говорить так, и рвение даже, ну, обратно воевать.